Всем привет, друзья! Сегодня у нас не так солнечно, как обычно, как-то странно. Я уже даже немного отвык от такой погоды. В общем, еду сейчас на один небольшой проект. Нужно навести красоту около камина. Там сейчас лежит что-то вроде большой плитки, ее надо демонтировать и на ее место уложить другую плитку. Но посмотрим, как оно пойдет. Дело в том, что самое такое непредсказуемое — это всегда демонтаж, потому что ты никогда не знаешь, что находится под плиткой, как она приклеена, на что она приклеена и как это все будет выбиваться, сбиваться. Поэтому это всегда некий такой вопрос, потому что с одной стороны это может занять там 10 минут, с другой стороны это может занять полчаса. Поэтому с третьей стороны это может занять полдня, друзья. Поэтому посмотрим, как оно будет все выбиваться. Потом нужно будет уложить, скорее всего, один лист цементной доски и уложить, наверное, 2 ряда плитки. В общем, посмотрим сейчас. Работа небольшая, но шумная и пыльная. Так что вроде начинаем входить в рабочий ритм, потому что какое-то время пришлось посидеть дома, поотдыхать. Но ничего страшного. Сейчас у нас, как и у вас, зима. Сегодня, по-моему, 10 февраля. И сейчас такое затишье. Вот всегда, как мне рассказывали, после Нового года идет вся стройка немножко на спад, потому что люди сейчас готовят налоги, подаются на налоги. Поэтому те, кто работает в фирмах, они платят налоги каждый месяц. Но в конце года они подбивают все свои затраты, все свои прибыли. И зачастую эти люди получают возврат налогов. Что это значит? То есть, например, вы платите каждый месяц там с зарплаты $2000 налоги, условно, я не знаю, как это сумма. Вот. И потом в конце года вы считаете, что вот, например, налогов вы должны заплатить там не 24 тысячи, как вы уже заплатили, а должны заплатить там, например, 10 тысяч. И вот 14 тысяч государство вам возвращает этих налогов. Поэтому, как мне говорили люди, которые работают вот по такой системе, они в конце года, ну, финансового года, скажем так, они вот там в конце февраля, в марте, в апреле они получают возврат, наверное, в марте-апреле. Февраль, март, апрель. Они получают возврат этих налогов, у людей появляются, скажем так, свободные деньги, и они начинают делать ремонты. Сейчас они не делают ремонты, потому что не знают, ну, какую сумму им вернут. Это очень, наверное, удобно, когда ты платишь налоги, а потом тебе налоговая еще и возвращает какую-то часть бабосиков. Вот, поэтому было немножко затишье, были... Ну как, не могу сказать, что сильно долго я просидел дома, ну, может, неделю, может, 2, вот так. 1-2 недели, но, блин, it's okay. Ну, как бы я не могу сказать, что я сильно расстроен из-за этого, потому что мне немножко проще, у меня затраты небольшие. У меня затраты небольшие на жизнь. Я снимаю комнату, я там заправляю машину и чуть-чуть там поездил по доставкам. Ну, в общем, поэтому сейчас еду на новый небольшой проект и надеюсь, что вот в ближайшее время люди начнут раскачиваться. Вроде есть еще там один проект, тоже небольшой, на завтра.
Потом вроде есть еще один проект, уже большой, но люди как бы согласились, но денег пока не давали. А если они еще денег не давали, то значит это все еще так в воздухе витает. Так что надо будет сегодня им написать и узнать, что они там, что они решили по поводу ремонта. Вот, так что, друзья, едем с вами на новый проект. Надеюсь, там можно будет снимать. Ну, скорее всего, можно будет снимать. Так что, погнали. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. Итак, друзья, приклеил Хардибекер, сейчас прикручу его саморезами. И такой маленький лайфхак. У нас плитка 2 на 1 фит, 12 на 24. Лист Хардибекера у нас 3 фита на 5 фитов. Но я его подрезаю немножко, где-то по 1 инчу с двух сторон. Делаю его немножко меньше, чтобы плитка выходила немного за пределы Хардибекера, потому что на край плитки будет устанавливаться еще шлютер. И чтобы он не мешал Хардибекер шлютеру, я иногда, практически всегда я делаю Хардибекер меньшего размера, чем мне нужно. Плюс сама плитка, она имеет не ровно 12,24, а там поменьше чуть-чуть. Вот, сейчас, короче, прокручиваю. И можно начинать класть плитку, резать ее и укладывать. Check the mic and make sure it sound right, boys.
it sound right, boys. It sound right, boys. It sound right, boy. Что ж, 3:30 на часах. Я уже закончил, собрал вещи. А завтра останется только сделать граут, вымыть все и навести красоту. Так что поехал я, помою машину. И у меня сегодня еще одна встреча с возможным заказчиком. И завтра вроде как еще какой-то объект. В общем, поехал делать дела. Так что включусь через секунду. Всем привет, друзья! Подведу небольшой итог проделанной вчера работе. Вчера вечером поехал, доделал граут. Клиенты остались довольны, напоили меня чаем с бутербродами и выписали чек. Все хорошо. Вчера же чек внес на депозит и денежки в кармане, вернее на счету. Так что, друзья, очередная работа выполнена. Был такой маленький проект, но именно из таких маленьких проектов, как говорят, степ-бай-степ, шаг за шагом будем потихонечку будем развивать бизнес, нарабатывать клиентов. Клиенты были русскоязычные, но они тут уже 20 с лишним лет, почти 30 лет. Соответственно, они работают с американцами, поэтому, возможно, они будут меня рекомендовать кому-то другому, что было бы очень даже кстати. Вот. Ну, посмотрим, как оно будет. Главное, что они остались довольны, что выписали мне чек. Поэтому будем двигаться дальше. Сейчас еду на другой проект, где я был вчера, тоже небольшой. И там тоже надо сделать граут и все помыть, убрать за собой бумагу. Короче, будет интересно. В общем, тоже маленький проект, но опять же, степ-бай-степ. Поэтому едем. 35 минут мне ехать, 25 миль. Это довольно-таки далеко по местным меркам. Хотя в Украине я куда бы ни поехал, то всегда было 30 минут. Хоть бы я поехал на маршрутке в центр,
хоть бы я поехал там на другой объект на работу, это практически всегда занимало полчаса, а то и больше. Поэтому для меня, честно говоря, вот эти вот 30 минут не такое большое наказание, скажем так. Вот, поэтому, друзья, едем сейчас, сделаем граут. На улице дубак ужасный, лютый, холодно, зима. Сегодня уже 12 февраля, поэтому неудивительно, что холодно как бы. А то, можно сказать, мы тут расслабились, потому что несколько недель днем было примерно плюс 15. Очень-очень редко выпадал снег, но я заметил такую штуку, что в Колорадо я забыл, что такое плохая погода. Вот честно вам скажу, друзья. То есть тут выпадает снег, например, зимой или там весной. Выпал снег, и в течение там, например, дня-двух дней он, короче, тает. Его чистят, он тает, ну, его уже нет. А тут ни разу не было такого, чтобы были какие-то затяжные дожди, что, знаете, там льет, или пасмурно, или нет солнца. Тут как? Нет солнца, например, 3 дня. Это уже трагедия. Я не помню такого, чтобы 3 дня подряд не было солнца. Поэтому я себя поймал на мысли, что, оказывается, действительно, к хорошему человек очень быстро привыкает. И я вот общаюсь с теми, кто живет в Днепре, то мне говорят, да у нас там дождь превращается в снег, ледяная корка, все ужасно. И так на протяжении там нескольких дней, что-то пасмурное. Солнца может не быть неделями. Это уже прям кошмар. У нас позавчера не было солнца, по-моему. Вчера с утра не было солнца, но потом солнце целый день светило. И сейчас вот тоже нет солнца. Но возможно оно появится. Идет какой-то циклон со стороны Канады. И на выходных, вот завтра, послезавтра обещают снег и обещают жесткие морозы до минус там 15 ночью. Хотя я не понимаю, почему это обычные морозы. Для зимы это нормальная погода. Минус 15. Окей. Просто оденешься чуть-чуть теплее и все. Тем более тут все ездят на машинах. Короче, да, вот такая вот ситуация. Вот такой вот итог работы. Опять же, повторюсь, надеюсь, что будут рекламировать, будут советовать меня и дальше. И, возможно, через какое-то время работы будет побольше. Будет именно вот наполнение такое, нормальная работа. Потому что я работал в фирме, я постоянно был busy, как тут говорят, занят. Бизи. Но я получил, как сказать, бумажку, сколько я заработал за год в этой фирме. Это мне нужно для налогов. И я немножко улыбнулся с этого, вот честно. Но об этом я расскажу в каком-нибудь видео. Возможно, о каких-то подведениях итогов года или еще что-то. Но что-то будет в этом роде. Обязательно поделюсь с вами своими мыслями о том, с чего начать, как начать, куда начать. Надеюсь, это вам будет полезно. И по сложившейся традиции пишите, пожалуйста, в комментариях, сколько у меня подписчиков на данный момент, потому что на момент записи этого видео у меня 661 подписчик, по-моему. Так что, друзья, всех обнял, приподнял. До скорых встреч на просторах Ютуба. Всем от души душевно в душу.
Пока.